Согласно преданиям, предки башкир пришли на Южный Урал, следуя за вожаком волчьей стаи. Так возник их этноним. Башкорт означает «главный волк». На протяжении веков башкирский народ пополнялся за счет различных племен, в избытке поставлявшихся Великой степью. К эпохе позднего Средневековья насчитывалось около 40 башкирских родов. Они были рассеяны по территории всей исторической Башкирии, от Камы до Тобола. В нашем фильме мы расскажем об одном из них. Этнография башкирского народа чрезвычайно разнообразна. Ее нынешний родовой состав складывался на протяжении многих столетий. Если первые упоминания о башкирах как таковых относятся к довольно раннему периоду, а именно к VII веку, то вхождение в их состав тех или иных этнических групп продолжалось вплоть до позднего Средневековья. Тому примером история башкирского рода Сарт. Башкиры рода Сарт ныне проживают на территории Дуванского, Кармаскалинского, Чишминского, Архангельского и Глинского районов Республики Башкортостан, а также в Альменевском и Сафакулевском районах Курганской области. По вопросу о происхождении сартов ученые до сего дня не пришли к единому мнению. В X веке на территории восточного Туркестана возникает держава караханидов, наследница традиций тюркского каганата. Однако в 960 году ее правитель Сутук Баграхан принимает ислам, чем определяет вектор цивилизационного развития тюркских народов. Со временем караханиды завоевывают всю Среднюю Азию. Именно в это время источники впервые фиксируют термин «сарт». Сартлар бізге Орта Азиядан келген сарт арулары бұрыннан Орта Азияда яшәгәннәр. Алар Иран телле халык булганнар. Бүтән Орта Азия халыклары белән аралашканнар, сәүдәгәрлек белән шөгыльләнгәннәр. Шуның өчен сарт сүзен менә Зәки Вәлидинең әйтүендә дә мин карадым әле. Ул да булай дип яза. Сарт сүзе караванлы сәүдәгәрләр мәгънәсен аңлата дип. Караван белән йөрүче сәүдәгәрләр дип. В своде тюркских слов, составленном в XI веке филологом Махмудом Кашгари, написано, что «сарт» значит «торговец». Однако в первой тюркской поэме «Благодатное знание», написанной арабской графикой, его соотечественником и современником Юсуфом Баласагуни торговцы именуются словом «сатыкчи». Откуда же тогда взялось слово «сарт»? Его значение открыл русский востоковед XIX века Василий Радлов, издавший тюркский перевод буддийской сутры «Белого лотоса». Садхарма Пундарика Сутра, сутра Белого лотоса высшего учения, была составлена в I веке до нашей эры. В тюркском переводе данной сутры санскритское слово «сартхаваха», то есть купец или водитель каравана, звучит как «сартпау». Следовательно, заключает Радлов, тюркское слово «сарт» было заимствовано из санскрита, то есть древнеиндийского языка в значении «купец». Таким образом, первоначально оно носило чисто сословно-профессиональный характер. Однако со временем этот термин стал приобретать этнический оттенок. К XX веку уже более миллиона человек, преимущественно тюркоязычного населения Средней Азии, именовали себя сартами. В XIII веке началось нашествие монголов на запад. В тайной истории монголов написано: в год Зайца Чингис-хан через Арайский перевал пошел войною на сартаульский народ. Безнең шәҗәрәбез бар. 30-нчы елларда ук әле үзебезнең авылдашыбыз, арудашыбыз Сәйдгәрәй Габдулгафаров дигән бабай үзенең васиятен үтәп, анасыннан
алган васиятын үтәп шәрәрә төзегән. Бу ксерокопиясы менә. Менә шушында язылган. Сәйиткәрәй бабабыз язып калдырган. Моннан югары ата-бабаларыбыз Бухарай шәрифтә торып калмыштыр дигән. Менә бу нәрсәне фаразлай тагында сартларның килеп чыгышы Урта Азиядан. Разгромив Хорезм-шаха Мухаммеда, монгольские военачальники доложили Чингисхану: «Мы не спровергли непокорствующего тебе сартаульского султана и взяли его города и народ. Все мы, и люди твои, и кони, радуемся и ликуем, ибо небеса и земля умножили силы наши, и вот мы сокрушили сартаульский народ». Как можно заключить, под сартаульским народом монголы разумели все население Средней Азии, вне зависимости от их происхождения, персидского или тюркского, и вне зависимости от их образа жизни, земледельческого или скотоводческого. Таким образом, можно заключить, что первоначально сартаулами монголы именовали вообще всех мусульман. Есть и другие факты, указывающие на значение понятия «сарт». Еще до завоевания государства Хорезм-шахов Чингисхану покорился Арслан-хан, правитель мусульманского Карлукского ханства, которое располагалось на территории Восточного Казахстана и Семиречья. Персидский историк XIV века Рашид ад-Дин пишет: «Чингисхан дал ему девушку из своего рода и повелел, чтобы его называли Арслан Сартактай». Прозвище Сартактай состоит из названия Сартак, то есть Сарт, и монгольского суффикса Тай, присоединяемого к мужским именам, например, Турунтай, Бикчентай, Чурмантай. Русский востоковед Бартольд по этому поводу пишет: «Как показывает этот пример, сартактаи были для монголов людьми не столько определенной национальности языка, сколько принадлежащими к определенному культурному типу – персидско-мусульманскому. Сартактай, по-видимому, пришел к монголам не только как торговец, но и вообще как носитель культуры». И смешение вот этого пришлого тюркского населения с городским населением, с сартским населением, и как бы сформировало, создало ядро формирующейся узбекской нации. По окончании гражданской войны в Средней Азии начался процесс национально-государственного размежевания. По одному из проектов в местах компактного расселения проживания тюркского населения предполагалось создать две республики – сартскую и узбекскую. Но затем, учитывая этническую близость сартов и узбеков, а также господствующий статус последних в предшествующую эпоху, была создана единая Узбекская ССР. В 1768 году башкирские старшины Тахтамыш Ишбулатов и Базаргул Юнаев, будучи депутатами, составили наказ в Екатерининскую уложенную комиссию, занимавшуюся составлением нового законодательства. В одном из пунктов их наказа говорилось: «Между нашего тарханского и башкирского народа именуется сартами и калмыками некоторая часть, но все единого с нами магометанского закона, которое из давних лет именуется с нами единого звания башкирцами с отличеством, что одни произошли от сарт, а другие от калмык. Просим, чтобы оным сартам и калмыкам единственное уже звание иметь и именоваться башкирцами, а звание сарт и калмык оставить». На основании этого документа иногда делается скоропалительный вывод о том, что сарты Башкирии представляют собой позднее явление. Якобы они стали составной частью башкирского общества лишь в XVIII веке. Однако эта точка зрения противоречит многим фактам, свидетельствующим об их появлении в родовой структуре башкирского народа в гораздо более ранние времена. Согласно росписи башкирских родов, составленной историком и географом Петром Рычковым в середине XVIII века, на сибирской дороге Башкирии в составе племени Айле фиксируется род Сарт. К
Кроме того, немецкий географ Петр Симон Паллас пишет, что недалеко от Кыштымского завода располагались деревни еще одной сартинской волости. Одновременно в структуре племени Катай, находившейся на территории современной Курганской области, Рычков упоминает род Сартлар. По всей видимости, сарты и ассимилировались в составе башкирского народа где-то в районе 14-15 веке, поскольку уже к 17-18 веку, когда уже появились волостное деление, волости, уже существовали сарт-айлинская волость, сарт-калматская волости. Была и четвертая сартская волость, расположенная на Ногайской дороге. В ней, согласно росписи генерала князя Урусова, от 1739 года было всего лишь 32 двора. Нужно ли говорить, что версия происхождения башкирских сартов, составлявших целых 4 волости, от нескольких семей пришлых среднеазиатских купцов, просто несостоятельна? Откуда же ведут они свое происхождение? Сарт-айлинцы ныне компактно населяют Дуванский район Башкортостана. Дуван районында Дуван ырывы юк. Улар Дуван ырывы Кыйга районында, Мәсетле районында, шулай берничә авыл Балакатай районында. Бunda тек харт башкортлары гына. Хәзер Хигид авыл, элек Алтау, уларның Бурын уларды Алтаулар дип тә йөрткәннәр, ул ниде, харт авылларын. Иң борынгы авылына шул хартка килеп утырганнар. Название сартов носит деревня Сарты, ныне уже слившаяся с центром Дуванского района селом Месегутово. А недалеко от села Абрашитово, в ныне несуществующем ауле Уразимбет, проживал старшина сартской волости Умитей Уразимбетов. Он был участником польского похода 1771-1773 годов, пугачевским полковником и сподвижником Салавата Юлаева. Участвовал в походе юлаевцев на Красноуфимск и Кунгур, сожжении Симского завода. Легенда буенса, дин тарату максаты менен Орта Азиянан Башкорт илине миссионерлар килә. Һәм шулар арасында Сәйид ибн Куйден исемле үзбәк муллаһы була. Ул үзе менән бергә 100-гә якын мөриттәр алып килгән була. Елдар үтү менән улар башкорт кызларына өйләнеп, дөнья корып, ишәеп итәләр. Во многих преданиях утверждается, что сарты были распространителями ислама на северо-востоке Башкортостана. Башкортлашкан үзбәктәргә мына кышсы әйле кабиләһе ерләреннән ер бүлеп бирәләр. Һәм шуннан башлап инде ошо авыл халкын харт ырыу башкортлар дип йөртәләр. Башкирский этнограф Раиль Кузеев в своей фундаментальной монографии «Происхождение башкирского народа» пишет: «Предания и легенды айлинских родов Ай, Тернеклы, Каратавлы, Сарт, а также племени Мурзалар содержат рассказы о приходе их предков на Урал с Сырдарьи или с отрогов уже известных нам Башкуртских гор, близ Бухары. В крупнейшем селении сарт-айлинцев Ариево вот уже много лет составляется генеалогическое древо отдельных семей. В перспективе создание сводного шежере всего рода сарт. Bütün avılımızın tarihin, Kurşi avıllarının tarihin, bütün Hart ırığının tarihin tergedirge teyişmedi. Hem birbirimizin koydan kilip sıkkanın bilerge teyişmedi. Buna oşunday kuyula bizge tsel, maksat. Buna oşu maksat menen başlangan eş bu. По легендарной генеалогии тюркских народов, приведенной в Тарих Нама и Булгар, башкирского писателя XVIII века Таджаддина Елсыгула аль-Башкурди, Тамьян, Усерган, Сарт, Айле и другие были сыновьями и внуками башкирского хана Иштяка.
Уже из этого факта можно сделать вывод о довольно раннем вхождении отдельных групп сартов в состав башкирского народа. Другим свидетельством в пользу этой точки зрения может служить то, что в Башкортостане сложился собственный сартский эпос, который называется «Последний из Сартаева рода». Слушайте все. Имя мое Джалык. Я сын Бурнака, сына Ташкая из Сартаева рода. Моя тамга — хвост лисицы. Меня называли прежде и Аксакалом, и Бием. Сыновья Джалык-Бия носили имена Кармасан и Сармасан, соответствующие одноименным башкирским рекам. Сам Джалык молится у мавзолея Хусейнбека и в Газиевой мечети, которая находилась на Чесноковской горе под Уфой. Таким образом, вся топонимия сказания связана с башкирской землей. Князь Сартаева рода жил свободно и привольно, пока в Башкирию не хлынули орды Тамерлана. Хан Тимур, да ослепнут его глаза, идет сюда с полуденной стороны. Он ведет с собой много сарбазов и барласов. Их столько, сколько может быть дурных мух в сухое жаркое лето. Их зеленые байраки уже видны по эту сторону Яика. Джалык-бей собрал отряд и вместе со своими джигитами повел партизанскую войну. Я не брал никого в ясырь, я только убивал. И это было хорошо. За это меня враги прозвали Юлбасар. Ай-хай, как я мстил! Написанное страстным языком сказание, по всей вероятности, описывает реальные события, связанные с нашествием Тамерлана на Золотую Орду. Как известно, он огнем и мечом прошел по территории Башкортостана и в сражении на берегу Волги разбил хана Тохтамыша. Башкиры в этой войне были на стороне законной династии и поэтому сражались против Тамерлана. Памятником этой эпохи и является сказание «Последний Сартай». В Иглинском районе Башкортостана есть деревня Сарт-Лобово, а если быть точным, Сарт-Лабау. Она возникла в XVIII веке по договору с башкирами племени Минг из села Минзитарова. Сарт-Лобау Бухарадан келген башкорт, чистый башкорт меншо ауылга келген. Ана шуннан келип, мына шунда урнашып, мына биз алардан калган барлыкка келгенбиз инде. Минем атайым әйтте, минем атайымның аталарының аталарына ниләрен бер 3-4 буынның аталарына шуларның сөйле килә инде. Бу хат безнең әйтә торган мин әйтәм, без Бухарадан килгән ни дип әйтә торган и. Кузеев пишет: своеобразным памятником принадлежности сартов к племени Ай и к сырдарьинскому этническому миру до сих пор остается на табынской территории деревня Сарт-Наврузово, в составе которой родовое подразделение Тубал сохранило старинную сарт-айлинскую айт-тамгу. Bizden kilip gitken rivayet boyunca bulay. Onlar yayık boyundan kozgalganlar hem kilip sıkkanlar Kadirgi İgilin rayonu yerlerine. İgilin rayonu, Kadirgi İgilin rayonunun Hartlabao avlunda to'xtalib gitkenler. Şundan soň tağla kozgalganlar Kön yakka taban Ağidil boyuna Halibin tavu yanına kelgenler, Ağidil boyuna. Şol Beyik tağdan qarab bayqap turalar ekan, ay-hay, бұл яқтарда хозор екен, ямлы екен дегендер де, Ақташ кесеуі аша Ағиділдің хол яқ ярына сыққандар. Шуннан бірнеше шақырым бара беріп, қазіргі Харт-Навруз орнына келіп орнашқандар. В первой половине XVIII века сарт по имени Навруз основывает аул Сарт-Наврузово, из которого впоследствии выделяется село Сарт-Чишма. Біздің ауыл 1748 жылына Сарт башқұртларынан негіз салғандар. Сарт шишмелер енді тарих бойынша айтканда Сарт-Навруздан шыққандар. Біздің Сарттан келген Сарт қартатайлары. Менің өзімнің фамилиям Құтлыяр, мен Құтлыяр деген қартатайлардан шыққанмын. Біздің ауылда бик көп Құтлыяр қартатайның балалары бик көмегейік біз.
Один из стариков-сартов, еще помнивший свою знойную родину, сочинил стих. «Бродил бы по полям широким я, да снег лежит по пояс во дворе. Я бы гулял в халате шелковом, да тот халат остался в Бухаре». Население аулов Сарт-Чишмы и Сарт-Навруз к XIX веку уже состояло не из одних башкир-сартов. Здесь селятся также представители башкирских родов Буляр, Кыргыз и Меркит. Шушы бер төркем башкортлар Кыргыз Меркит руы бер төркеме шушы мындагы башкортларга ияреп яшап киткәннәр. Шушы мындагы үзебезнең Иделнең ягындагы башкортлар. Бер төркеме Авыргазы, Мияка, Бишбүләк якларына киткәннәр. Булар уже безнең башкортларга ияргәч менә шушы Сарт-Лабау, Сарт-Чишмә, безнең Сарт-Навруз башкортлары безнең һәрбер авылда бер урам бар. Башкорт урамы дип йөртәбез бүгенге көндә дә. Шушы урамнарда яшәп безнең Кыргыз Меркит дип аталган башкортлар башкорт булып киткәннәр. Хурматулла Абдрафиков, являясь уроженцем села Сарт-Чишма, на протяжении многих лет занимался восстановлением истории своей малой родины. Он обращался к архивам, записывал предания, собранные в разных уголках исторического Башкортостана. 1960 елда безнең Сарт-Чишма авылына Минзәлә ияденнән күчкенче башкортлар күченгәннәр. Күсенеп килеп ултыргандар. 10 гаилә 46 кеше. Һәм типтәрдәр килеп кушылган. Улар китеп баргандар, хәзерге Силәбе өлкәсе Сыбар күлгә китеп барган булгандар. Безнең авыл янында тукталып, безнекеләрне күреп калып, үзләренә калырга сакыргандар. Шулай итеп торып калгандар улар безнең бездә. Переселенцы являлись башкирами из сел Тын-Ламас, Тюково и Усы современного Актанышского района Татарстана, которые происходили из башкирских родов Кыргыз и Буляр. Память об этом сохранялась до последних времен. Күбесе без башкортлар дип әйтәләр. Үзләренең телләрен тегендә Минзәлә өязендә ук шулай сөйләшкәннәрен монда алып килгәннәр. Әмма тап-таза гына башкорт теле булмаган. Тап-таза гына. Әлегечә әйткәндә әдәби тел түгел. Аларның да катнаш. Әмма соңгы елларда инде татарлашып кителгән. В советское время, ошибочно причислив население сел Сарт-Навруз и Сарт-Чишма к татарам, власти ввели здесь преподавание на татарском языке, что привело к смене этнической идентичности у значительной части населения. Тем не менее, здесь по-прежнему сильно стремление обучаться на родном языке. Башкорт телендә монда бер вакытта да укыту булмады инде, булмады. Халыкта күбесе татарлашты бит инде, шулай булгач, башкорт телендә укыту ул системага кергән, татар теленә укыту системага кергән инде. Аның сәбәпләре күп булган инде. Безнең ошо ике авылга бер урта мәктәп, башкорт мәктәбе халырга кирәк. Әгәр дә без халкыбызны хаклап калырга теләһәк. Сарт-Чишмәдә 941 кеше яшәй әле. Сарт-Наврузда 550 кеше бардыр. Элекке Сарт-Наврузда, хәзер инде Прибельский. Прибельский менән Сарт-Чишмәдә ямгыһы минең исәп буенча 950-нән 1000 кешегә тиклем башкорт инсаны яшәйдер. Сегодня Сарт-Наврузово фактически слилось с поселком Прибельский, в котором проживает около 5000 человек. Тем не менее, село Сарт-Чишма с его почти 1000-ным населением продолжает существовать в качестве отдельной единицы. Алхамдулилла Раббим, безнең махаллабызда Сарт-Чишма авылында, иншалла, Кырмыскалы районында беренчеләрдән булып мәчет салынды. 1994 елның 8 июлендә безнең мәчетебез эшләй башлады, иншалла.
Башкиры рода Сарт ныне проживают в селениях Ариево, Маржангулово, Абдрашитово, Старо- и Новохалилово, Мулькат, Верхний и Нижний Абсалямово, Каракулево, Дуванского района Башкортостана, а также в Сарт-Наврузово и Сарт-Чишма Кармаскалинского, в деревне Новые Сарты Архангельского, Сарт-Хасаново, ныне это село Илькашево, Чешминского, Сарт-Лобово, Иглинского районов Республики Башкортостан. Кроме того, башкиры-сарты живут в селениях Сарт-Абдрашево, Азналина, Большое и Малое Султаново, Баязид, Мансурово, Сафакулевского района Курганской области. Немногочисленный род Сарт пронес сквозь века воспоминания о своей древней родине. Давным-давно, слившись с башкирами, они вошли в их состав на правах самостоятельной волости. Они были такими же вотчинниками, как и другие башкирские родовые подразделения. Если сарты Дуванского района никогда не утрачивали национальной идентичности, то жители сел Сарт-Навруз и Сарт-Чишма только на пути к ее восстановлению, на пути к собственной истории.